Уважаемые уважаемая публика. Я очень рад приветствовать специалистов в области натуральной медицины и те, которые занимаются на сегодняшний день наиболее активно на Украине апитропией. То есть наш народ, может быть, и сохранился, потому что одним из вариантов восстановления его сил и служили наши добрые соседи, это пчелы. Сегодняшний сейчас включат. 1, 2,

Мы уже совместно с кафедрой медицинской реабилитации, физиотерапии и куртологии больше 25 лет, наверное, занимаемся методами натуральной терапии, методами медицинской реабилитации, физиотерапии и куртологии. И вот одним из компонентов лечения или восстановления сил наших людей является натуральная терапия. Для того, чтобы говорить о эффективности и наиболее эффективно применять те методы, которые предлагаете вы, обязательно должен быть какой-то контроль. В частности, наши наработки, совместно с теми специалистами, которые работают с нами, мы получили, что каждый продукт, фитопрепарат, физические преформированные факторы, или мед, или продукты пчеловодства обязательно воздействуют на определенные функциональные системы. Они не могут воздействовать на все и сразу. То есть есть избирательное действие. Есть показания и противопоказания для любого препарата. И говорить о том, что что-то может являться панацеей абсолютно от всего, немножко некорректно. Поэтому мы и в свое время разработали систему электропунктурной диагностики для контроля воздействия различных физических факторов и фитосредств на организм человека на основе определения электрокожного сопротивления, сопротивления в определенных точках акупунктуры. Пожалуйста, следующий. Метод электропунктурной диагностики он основан на проверке электрокожного сопротивления в определенных точек. И на основе этих результатов построение так называемой карты повышенной электропроводности. И он, пожалуйста, дальше. И он определяет, какая функциональная система а всего профессор накатания и традиционная китайская медицина выделяет... 12 основных функциональных каналов или функциональных систем. Какая из функциональных систем имеет состояние? Или физиологически нормальное, или физиологически возбужденное, то есть находится в воспалительном или предвоспалительном процессе, или в хроническом состоянии. И в зависимости от этого изменяется PH среда органа или функциональной системы, и в зависимости от этого изменяется электропроводимость определенных зон. Пожалуйста, дальше. С этой целью мы разработали аппарат МИД-1 ПД, который выполняет автоматизированный контроль функциональных систем. И он позволяет на достаточно высоком и точном уровне отслеживать, на какую систему было воздействие, какая система наиболее чувствительна к этому воздействию и какие прогнозируемые могут быть результаты. И восстановительного лечения или медицинской реабилитации, или профилактики. То есть на что мы воздействуем, какой результат, какой ответ организма мы получаем. И эта система является автоматизированной, то есть она работает в составе компьютерной системы и позволяет сохранять результаты и анализировать, то есть составлять свой протокол лечения, свой протокол оценки функционального состояния при применении тех или иных препаратов, те, которые вы разрабатываете. И в частности, возможности применения различных вариантов апитропии или применения нахождения в возбужденном поле э, роя пчел для того, чтобы оценить, на какие системы она работает успокаивающе, на какие системы она работает возбуждающе и какие системы гармонизирует. И это позволит тогда уже определить и варианты применения ваших средств, и обеспечивает возможность контроля эффективности применения. Потому что любое бесконтрольное применение и такого, казалось бы, народного, общедоступного мест, метода, как терапии не может быть абсолютно на всех одинаково. И обязательно есть противопоказания, обязательно будут обострения. И чтобы разобраться во всем этом, вот, и есть различные методы диагностики, в частности, это один из методов диагностики. Пожалуйста, дальше. Какие точки используются? Профессор Накатания предложил очень простые точки. Шесть точек на руках, левая и правая сторона, и шесть точек на ногах. Достаточно доступно, достаточно просто. И это позволяет определить фактически состояние основных функциональных систем. Пожалуйста, дальше. Дальше, пожалуйста. Еще чуть дальше. И на основе измерений этих функциональных систем компьютер строит уже функциональное состояние различных систем и их взаимосвязь. То есть на что ваша терапия повлияла? На печень, селезенку поджелудочную железу, сердце или какую-то другую функциональную систему. И в соответствии с этим можно уже определять, что нужно усилить, какой препарат или какой продукт пчеловодства отдавать тому или иному пациенту и отслеживать результаты реакции организма на такое воздействие. Пожалуйста, дальше. Результаты приводятся или в виде пентаграммы, которая была приведена выше, или в виде специальной гистограммы. То есть, видите, здесь достаточно понятно и просто расписано, какая функциональная система находится в возбужденном состоянии, какая находится в функционально нормальном состоянии, то есть зеленые столбики, и какая система находится в воспаленном или возбужденном состоянии. И вы уже можете корректировать, что больше применять. Восковые аппликации с дополнительно записанной информацией. Применять мед или фиторастворы на основе меда. Или применять какие-то другие варианты терапии. И отслеживая или выполняя такую диагностику на определенных этапах, вы можете получить уже динамику выполнения лечебных процессов. Вы можете скорректировать свой план терапии, свой план лечения. И эта достаточно наглядная таблица является и для самих пациентов. Пожалуйста, дальше. Результаты измерений приводятся в виде сводной таблицы. И эта же программа или этот же метод позволяет определить, какие нарушены функции каких систем. То есть уже конкретно указывается, на что обратить внимание, чему отдать предпочтение и какой вариант такого воздействия может быть. То есть дальше приведена и таблица, или рекомендация по воздействию. Пожалуйста, дальше. То есть расписано фактически на какие каналы и даже на какие точки, если кто использует пунктурную апиотерапию, нужно воздействовать. И когда, выполнив такие предварительные исследования у себя в своем центре или в своем кабинете, вы можете сказать, что какой укол пчелы, какой препарат будет действовать по тонизирующей методике, какой препарат, какое средство будет действовать по седативной, и что, каким образом влияет на какие каналы. То есть вы можете спрогнозировать уже и восстановительный потенциал данного пациента, и реабилитационную программу для лечения или восстановления функционально важных органов данного пациента. Пожалуйста, дальше. И для усиления действий или для медицинской реабилитации физиотерапии мы разрабатываем и достаточно много аппаратуры. За 20 с лишним лет с профессором Сумусюком мы разработали около 40 аппаратов для медицинской репутации, физиотерапии и коротологии. И очень многие могут использоваться в сочетании с апитерапией и с терапией продуктами пчеловодства. То есть они могут еще усиливать дополнительное действие ваших препаратов. Воздействуя на печень, воздействуя на почки, воздействует на различные функциональные системы. Пожалуйста, дальше. То есть это уже идет пунктурная физиотерапия, которая позволяет усилить или активизировать те действия ваших препаратов, которые используются для терапии. Здесь может применяться и лазер, может применяться и КВЧ, может применяться ультразвук, и для ингаляции, но мы разработали для широкого круга средств, используется и синглетно-кислородная терапия. То есть фактически... То, что используют в качестве одного из вариантов восковые капли или восковые шарики для записи информации и получают гомеопатическое действие различных препаратов на фоне э, препаратов пчеловодства, дополнительно может быть усилен еще и приформированными физическими факторами. Пожалуйста, дальше. Можно просто пролистать. Это примерно тот перечень аппаратур, который мы используем для усиления. Просто пролистать, пожалуйста. Вот. И показано примерно отпуск процедур, как выполняется. И все это может использоваться и с применением, допустим, фонов ФРС на нижнем рисунке, который приведет, уже и с продуктами пчеловодства, с возможностью воздействия и введения. Ультразвук способствует более глубокому проникновению и стимулирует работу ионных каналов кожи и клетки для того, чтобы выполнилась в большей степени абсорбция того препарата, который находится на поверхности. Пожалуйста, дальше. Магниторезонансная терапия, то есть в сочетании с различными медовыми аппликациями, аппликациями продуктов пчеловодства, может работать достаточно эффективно. И кроме того, магнитотерапия может очень эффективно работать, когда нужно снять отеки. То есть те нежелательные последствия, которые иногда возникают в результате применения пчелиного яда. То есть вот магнитотерапия, ультразвуковая терапия позволят достаточно эффективно выполнить деинтоксикацию организма. Пожалуйста, дальше. Это вот один из вариантов синглетной кислородной терапии, который дополнительно дает в организм человека при лечении активный кислород. Без окислителя, к сожалению, утилизация многих продуктов жизнедеятельности организма внутри клетки очень сложно выполнить. А здесь присутствует активный кислород. Пожалуйста, дальше. Это разные варианты его применения. Дальше. И вот в принципе тот вариант электропунктурной диагностики, который позволяет достаточно эффективно и с относительно высокой точностью, а точность по нашим исследованиям составляет на уровне 75-80 отслеживать и, самое главное, формировать революционную программу восстановления сил организма человека. Спасибо большое за внимание. все должны понять, что первично у нас не физическое тело, а энергоинформационное поле Вселенной. Я пасечник пятого поколения, Крым. Крым. Дивная, Белогорский район, Крым. Вы меня не слышите? Повторяю. Слово пасечник пятого поколения, село Дивное, Белогорский район, Крым. До чего мы доработались? Медицина не лечит людей. Идет выкачивание денег из простого народа. Фармацевтия гонит препараты с утра до вечера. Столько препаратов гонит, а толку никакого. Больных почему-то все больше и больше. А три дня назад пришла радостная весть с Израиля. Пять моих больных, опухоль головного мозга, рак матки, рак молочной железы, рак яичника и рак печени. У всех опухоли ушли. Благодаря чему? Благодаря нашему лечению. Вы сейчас многие скептически будете слушать меня. Если вы хотите, я сейчас включу диктофон, и вы будете говорить с больными. Не, не, надо, не надо. Не надо, не не надо, надо да? завтра, завтра. Попытаемся поверить. Да, да, да. Итог. Ого. Слышите хорошо, да? да? Вы должны поверить, что первично у нас энергоинформационное поле, а физическое тело вторично. А пчелы для чего? А пчелы для того, чтобы с уровня эфирного тела снимать всю негативную энергию. Мы в повседневной жизни Нахватались уже столько всяких негативов, порчи, проклятия, программирование, зомбирование, карма, глаз. Вы думаете, я просто на простом, ну, просто придумал это? Нет. Я закончил высшее военно-командное училище связи. Два с половиной года проработал программе по созданию психотронного оружия. Закончил школу военной контрразведки КГБ СССР. И когда я ушел от всего этого, занялся пчеловодством, сейчас... Просто получается чудеса в лечениях. Вы должны понять, что каждый имеет энергию своего сознания. И с помощью энергии своего сознания каждый из нас может своим руководить энергоинформационным полем. А энергоинформационное поле каждого человека это частица энергоинформационного поля Вселенной. Энергоинформационное поле Вселенной ⁇ это владение Господа Бога. Господь Бог с помощью энергии своего сознания руководит всеми нами. И чтобы быть, в общем, э, получать эту всю энергию, надо снять все негативы. Чулы прекрасно это делают. Но для этого некоторые ошибочно думают, апитерапия, все это лечится красиво, да, вы вылечитесь. А потом опять у вас вылезет, вылезет какая-то бяка в виде метастаза или еще что-то. Почему это происходит? Потому что та или другая энергетическая чакра закрыта и энергия не проходит как надо. Чтобы добиться, в общем, гармонии этой, надо на уровне физического тела создать матрицу из продуктов пчеловодства, чтобы энергия продуктов пчеловодства дошла до каждой клетки пациента. Вот вы пропили две недели примерно эти препараты, а потом приезжаете на пасеку и ложитесь на пчел. Тут вот уже изобретателей много, я слушаю, и все первые. Вулыки, лыжаки, вулыки, лыжаки. А покажите хоть одного, кого вы вылечили. Да никто не покажет. А полтуны. болтуны? Нет, есть, есть, неправда. Что, есть. я не прав? Нет. нет, нет. нет не ну вы, может, насморк у кого-то вылечили, но онкологию ни у кого. А я вам могу выставить уже очень много больных. Да, у меня сам Князевич приехал, посмотрел, как женщину в течение месяца рак молочных желез я вылечил. Она говорит, а что мне теперь делать? Родить ребенка. И она рожает мальчика третьего, 35 лет. Министр здравоохранения приехал, посмотрел и говорит, я тоже буду лечиться. Я не сказки рассказываю. Вчера новость пришла тоже с Одессы. Женщина, рак, э, рак матки, третья стадия. Зашла к врачу, я, говорит, вам перезвоню. Через 10 минут перезвонит, говорит, хочу напиться. Я говорю, что случилось? У меня ушла опухоль. Я вам не сказки рассказываю. Я уже могу вам доказать, могу дать целый список больных, которых... У меня только 85 женщин с раком яичника вылечились и родили детей. Это не сказки. Как вылечить? А я говорил, а где ваши уши? Уши надо протереть, да? Значит, как я лечу? Вы должны поверить. Надо создать сначала матрицу на уровне физического тела, чтобы энергия продуктов пчеловодства дошла до каждой клетки пациента. Потом вы приезжаете на пасеку, ложитесь на пчел, и параллельно мы эту музыку записываем, как пчелы вас будут нажуживать, на диктофон. Вы лежите на пчелах, пчелы вас нажуживают. Частота вибраций каждой клетки нашего организма идентична частоте вибраций пчел. Здоровая клетка, частота вибрации одна. Больные клетки, энергия их не понижена. И пчелы четко чувствуют, где какая проблема. Приезжает больная, вот только недавно из Москвы, ложится на пчел, говорит, какие у вас умные пчелы, а что такое? Она четко, пчелы четко почувствовали, что у меня опухоль в левой груди и нажуживает левую грудь. Час прошел, начинает щупать, говорит, ой, какая грудь стала мягкая. То есть размягчается. Просто фантастика. Сколько стоит у вас это лечение? Каждому по-разному. Вот вы мне понравились, я вас бесплатно пролечу. Не, ну это редко <с бывает. Половину лечу бесплатно. Почему? Объясняю. Вчера звонит женщина, молодая девушка, 19 лет, рак щитовидной железы. Я вот говорю, это стоит 12 500 гривен. Все продукты пчеловодства, лечение, это все входит. Она говорит, мне тяжело это. В общем, у меня в прошлом году от рака э, желудка умерла мама. И через две, э, два месяца и папа. Я говорю, девушка, я вас буду лечить бесплатно. Она меня уговаривала, возьмите деньги. Я говорю, нет, не возьму. Я просто психологически не могу. Я вас буду лечить бесплатно. Так она и до сих пор и сегодня уже. Я заплачу. Я говорю, не я надо. Не поеду. То есть я что хочу сказать? Вот хотите, верьте, хотите, нет. Но! Э, герой Советского Союза, генерал-лейтенант Иванов, э, два года назад был у меня на пасеке. Пролечился все удачно. Поехал и пропал на два года. И вдруг. Три дня назад звонит и говорит, Вячеслав Николаевич, вы меня извините, я два года был у тибетских монахов. Они тоже занимаются пчеловодством, но они отдыхают. И вот сегодня я слушал, рассказывают, надо убрать это, э, одеяло, точнее эти матрасы сваты, что энергия плохо проходит, дальше э, солома там подкладывают, ну кино просто. И энергоинформационное поле, для нее границ нет. Она вот проходит через стенки. Хотите верьте, хотите нет. Больная находилась в Йоханнесбурге, ЮАР. Сердечный приступ сильнейший. За две минуты с помощью энергии своего сознания я снял этот приступ. Она говорит, а как же это у вас получается? Получается. Каждый из нас может это делать. Только надо снять всю негативную энергию. И тогда вы просто сами будете входить в энергоинформационное поле Вселенной и брать энергии сколько хотите. А перечислите составную часть негативной энергии. Порчи, проклятие, программирование, карма, сглаз, зависть. И еще целые, можно их получать и получать. То есть, вот приезжает часто, ну смотришь, человек и питается хорошо, все, а вдруг заболел. А он какой-то начальник, так да вот я даже далеко не буду ходить. Вот по трем больным расскажу. Приезжает женщина, рак молочной железы. Я начинаю с ней разговаривать. Они мне открываются, рассказывают просто удивительно. Я говорю, вы знаете, у вас сильнейшая порча. И она передо мной открывается. Я была молодая и грешила. Влюбился в меня в председателя, я думаю, что мне деньги помешают. И стала с ним жить. Жена узнала и начала против меня делать порчу. Вот я и получила. Это не сказка. Другая женщина, молодая, 32 года, рак желудка. Начинаю изучать, в чем вся причина ее заболевания. 32 года и уже рак желудка. Папа говорит, она, в общем, отбила мужа у своей подруги. И уйма этого происходит. Мы не задумываемся, там где-то переспал, там... А вы знаете, это как бьет? Потому что... А, на голограмме <смех> <смех> и по карману.